Всем привет, кто у нас сегодня? Сейчас идем, возьмем Джуника, погода прекрасная, такой ветерок дует. И поедем с вами за грибами. Пешком мне лень, что-то мне сегодня захотелось с Джуником прогуляться. Сейчас мы его найдем, где моя лакой. А вон, набрызгаемся хорошенько и поскачем. Улитка, пошли со мной погуляем по полям. Идем, набрызгаемся. Иди, моя улитка, иди. Вроде ветерок, сегодня ничего. Не, ну а вода вон летает. Один большой над Джуником кружится. Хоть Джуник и набрызганный. Ну что, поедем вместе? Давно не гуляли в полях. Что ты говоришь, что будет дождь? Ну мы ненадолго уедем. Да, будет сегодня гроза. Ну, судя по погоде, скорее всего, будет гроза. Отходи, Джунику надо выйти. Давай, Барсик, Джуник, пойдем. Аккуратно на Барсика не наступи. Вечно под ногами ползает. Пошли. Барсик, а ты тоже домой разгроза. Джонь, пойдем. Между прочим, вот эта маска, это для тех, кто не знает, это от мух, оводов, мошкарни. Лошадь видит. Вот я остановилась, лошадь меня видит. Лошадь тоже остановилась. Поэтому это не специально закрываем глаза, чтобы лошадь была слепая. Пошли, Джуник, нас едят. Рейка. Мы зашли на заправку перед поездкой. Джуник уже подзаправился. Напьемся перед тем, как ехать. Полный бак заливаем. Не влазит, уже вытекает. Да заливай. Спорткар почти готов. Омовение святой водой. Чтоб нас никто не кусал. Хорошенько. Воняет. Я тут еще хорошо приготовилась. Думаю, зачем мне это в кармашке? Вдруг превысим скорость. Пусть будет штраф заплатить. Закрываем. Ну, еще бутылочку святой воды берем в рюкзак, чтобы было чем еще дополнительно попшикаться. Отлично. Рюкзак на мне. Берем с собой. Итак, шпоры я одела, так как не хочу брать хлыст. Ибо Джуник, конь познавший дзен, никуда не спешит, а палку мне брать не хочется. Конь готов. Все, поехали.